Всем привет, с вами я. И сегодня будет необычное видео. Как вы помните, по прошлому видео я видел какую-то сущность. И она точно не хотела, чтобы я выжил. Давайте сегодня расследуем эту вещь и попробуем выжить. Я себе посмотрю сейчас базу, и мы узнаем, что получится, если я не буду ухо. Если я тут посижу немного, какое-то время. Базу сделаю максимально кривой, ну, потому что я так хочу. Вот что могу сказать. Так, сейчас я вам покажу. Я поставлю камеры. В будущем я там камеру еще поставлю. Ладно. Вот так выглядит моя база. Вот так выглядит моя база. Вот так она внутри выглядит. Прикольно. И вот так изнутри. Сейчас. Ладно. Посмотрим дальше, что будет. Что, блин, что случилось? Так, пора. Если поставить какую-нибудь свечку или типа того, чтобы вообще не помогает. Я поставлю сюда вот такой факел, чтобы можно было видеть хоть что-то. Если видел где-то лампу, вот она, все. Заходим. Что, черт возьми, случилось? Прямо на глазах мне появилась. Тьма вонючая это. И причем она непростая. И она сильная. Ладно. А хорошо, что у меня есть фонарик. Давайте пойдем на обход. Блин, жутко тут ходить. Почему так темно? Так, я здесь. Так, ладно, нам нужно как можно побыстрее делать обход. Тут же ничего нету. Да, здесь ничего нету. Так, ладно. Ах, я не буду. Черт возьми, что там такое вообще было? Я с своей базы больше не шагу назад. Больше не шагу. Черт возьми, что там вообще такое было? Где я вообще так нахожусь? Где моя база вообще? Вон где моя база. Что это, блин, что-то возьми было? Фух, я здесь. Фух, я тут. Это, блин, что вообще было? Я лучше выключу фонарик, а то мало ли что будет. Вы видели? Вы видели? Вот что это, блин, там такое вообще было? Что это за существо? И почему такая там табличка? Похоже, она уже слишком сильна. И почему так много янкости? Ладно, надо связаться с одним челом, который тоже страдает с такой фигней. Ладно, я не могу больше снимать, потому что у меня уже нервный срыв.